Добрый день, друзья, Людмила Михайловна. Сегодня хочу показать вам, как я солю огурцы. Покажу на примере 2 банок. Так-то я буду засаливать, наверное, больше. Там у меня еще немножко есть огурцы. Но пока быстро покажу вам, как я делаю чисто вот на этих 2 баночках. Значит, чеснок я почистила на баночку. Эту отставлю. Покажу на одну банку. 4 зубчика чеснока, 2-3 лавровых листа. Так, укропчик. Петрушечка. Это все помыла. Так. Веточка василька, базилик, василек. Листочек хрена. И 1 листочек черной смородины. Но так как у меня листочки маленькие, я ложу их сюда 3. Вот так вот. Так. Отставлю. Огурчики я помыла, подержала немножечко, час в воде, в холодной воде. Почистила их. И теперь они у меня готовы. Так, друзья. И горошком перец. Чуть-чуть не забыла. Штук 7-8 горошинок перца черного. Так, и теперь будем накладывать огурчики. Я люблю солить, друзья, вот такие вот маленькие огурчики. Большие не люблю, но хотя в этом году я посолила большие, потому что салатные огурцы у меня не получается так продавать в этом году, потому что никуда, ни на рынок, никуда я не могу поехать, потому что, во-первых, нет машины, во-вторых, мама больна, у меня не получается выходить и оставлять ее одну. И чтобы они не пропали, я их посолила, хоть они и крупненькие, но ничего, зимой поедим. Если будут, конечно, у меня мальчики дома. Вообще-то мы не очень-то любим огурцы. Вернее, не мы, а мои мальчики. Помидоры хорошо едят. Так, перец я специально вниз не положила. Я так вот хочу. Обычно. Чуть-чуть не забыла. Ну, просто чтобы красиво было. Огурцы зеленые, а перчик красный. Знаете, я раньше даже 3 перчика ложила на баночку. Но уже последнее время острые нам уже, во-первых, нельзя, во-вторых, уже не можем есть, наверное, наелись. Острого уже слишком много. Так что положу только 2. Некоторые вообще кладут только 1 острый перчик. Но от одного, мне кажется, все-таки вкуса не будет. Чуть-чуть хотя бы должны быть остренькие, они быть. Так. И вот так. Я как-то, друзья, не заморачиваюсь никогда так, чтобы их подравнивать или что-то. У меня, если честно, мне не хватает терпения. Я их просто трамбую. Просто сейчас не могу. Я хорошенечко вот так вот отбиваю банку. Просто сейчас вам буду стучать, если... то, знаете, сюда можно вот килограмма 2 с лишним даже огурцов ходит. Будет шумно, но вот так вот. Я бью их побольше. Так, сейчас я выключу и хорошенечко их утрамбую. Так, и вот я огурчики 2 баночки сделала, как видите, вода у меня закипела, друзья. Разбила крышку я от этой кастрюли, приходится накладывать такую большую. Вода кипит у меня, что рассол, что для стерилизации. Да, я просто вам не сказала, что огурцы я стерилизую. Так, значит, по 1 столовой ложке сахара в банку. По 3 таблетки аспирина. Я уксус не кладу. И по 2
столовые ложки соли. И теперь заливаю кипятком и стерилизую 5 минут. Друзья, моим знакомым и покупателям, в принципе, нравятся мои огурчики. Никто пока не жаловался. Многие рецепт спрашивали, по моему рецепту солили. Просто раньше я не стерилизовала, если честно. Но они что-то стали в последнее время мутнеть. Не знаю почему. То ли соль, то ли что. А поэтому приходится их стерилизовать. Я, правда, сейчас не успела. Вообще есть у меня одна знакомая, которая продает старую соль, которая была раньше. Украинская, по-моему. Вот так вот. И 5 минут надо, чтобы их стерилизовать. Вот они сейчас уже сразу же кипят. 5 минут варятся, стерилизуются. И потом закатываем и укутываем в теплое одеяло. И все, и соленые огурчики у нас как-то так, друзья, готовы. Ну и вот, друзья, огурчики мои простерилизовались. Я их закатала. Теперь поставлю на пол и укутаю одеялом. А так мне, наверное, надо будет еще баночек 10 посолить. Просто я вам быстро, чтобы вам показать, сделала 2 баночки показательные. Так, ну вот. Друзья, потом еще что-нибудь, что сегодня буду делать, по ходу сниму. Дорогие мои, сегодня хочу я вам еще показать один салатик. Салат из огурцов по-корейски. У меня шумновато, соседи на стройке что-то там режут, не знаю. Так, что нам для этого нужно, друзья? 2 килограмма огурцов. У меня тут, правда, немного небольшие, потому что я посолила. Маленьких нет. Ну, можно было бы поменьше, конечно. Но можно и такие, тем более дома для себя. Значит так, что нужно для этого салата? 2 килограмма огурцов, 2 болгарских перца, желательно красных, потому что огурцы зеленые, красный с зеленым красиво сочетается. 2 моркови, 2 лука. Значит, чайная ложка куркумы, чайная ложка морковь для приправы для по-корейской морковки, ну, для моркови по-корейски. Ну и чуть-чуть же красного острого перца я добавляю для себя, но кому не надо, то не надо. Но у меня просто приправа для моркови по-корейски не острая, поэтому положила острый перец. Столовая ложка уксуса 9%, столовая ложка соли, столовая ложка сахара. Ну и нужно растительное масло для обжарки лука. Значит, смотрите, друзья, я, чтобы вас не задерживать долго, вот порезала огурчики, видите, вот такой вот соломкой должны быть порезаны огурцы, такой же соломкой должны порезаны быть болгарский перец. Морковку просто натираем на терке по-корейски. Наверное, это показывать вам не надо. А лук я нарезаю так на четвертинки, на половинку, потом на четвертинки, и потом режу и обжариваю на сковороде. Ну, обжаренный лук я вам потом покажу, пока сейчас все это сделаю. Но для начала, друзья, сначала нужно 2 килограмма этих огурцов, 2 морковки, нашинковать, короче, морковку на терке, нарезать огурцы, и поставить их на 2 часа. Нужно сначала их на 2 часа поставить, остальное уже потом. Значит, я сейчас сначала порежу их, а потом вам покажу, что я буду делать.
Так, друзья, значит, я натерла огурцы. Вот не натерла, а нарезала огурцы соломкой. Натерла морковку на терке по-корейски. Вот так вот. Добавила сюда столовую ложку уксуса, и ложку сахара, ложку соли сюда добавила. И теперь буду ее перемешивать вот так вот. И вот это вот, друзья, должно постоять 2 часа. Остальные ингредиенты мы будем добавлять после того, как огурчики с морковкой постоят 2 часа. И промаринуются хорошенечко. Так, это очень вкусный салат, друзья. Его можно и на стол, свадебный стол. Особенно летом, когда жарко и салаты с майонезами портятся. И, между прочим, их очень даже едят этот салат. Любят, я хотела сказать, едят, любят. У меня в семье тоже любят, мы его часто делали. Но в этом году я делаю первый раз сегодня. Вот вспомнила про него. Думаю, что-то я не делала давно. И заодно решила и вам показать, друзья. Ну вот все. Теперь мы его накроем крышкой. Так, у меня от этого тазика крышки нет. Накроем другой крышкой. Ну все, вот так вот. И в холодное место его надо, друзья, поставить на 2 часа. Дальше, что я буду делать, я вам скажу. И вот, дорогие мои, салатик у меня постоял 2 часа. За это время я успела нарвать огурцов. Правда, один ряд не успела, остался. К сожалению, пошел еще и дождь. Просто пришли 2 женщины, мои заказчицы. Они в прошлом году у меня огурчики заказывали. Заказали мне посолить огурцы. По 10 банок, двоим 20 баночек. Сделали заказ. Как раз собирала сегодня огурцы. Они меня задержали, если честно. Мне было неудобно им говорить, хотя они знали, что я их собираю. Но они так посидели, поговорили, где-то больше получаса, наверное. И как раз этого получаса мне и не хватило последний ряд собрать. Ну, ничего, что теперь поделать. Значит, завтра буду уже солить огурцы на продажу. Сегодня я же посолила 2 банки вам на показ и 10 банок сделала еще. Но там уже чуть-чуть крупноватые огурцы на продажу, они не годятся. Единственное, что если только будут брать в кафе у меня. Так, ну, вернемся к моему салату. Так, значит, эти огурцы по-корейски. Вы же, наверное, помните, что я их нарезала, нашинковала морковку, добавила уксус, столовую ложку уксуса, сахара, соли и поставила мариноваться на 2 часа. Теперь дальше я нашинковала перец болгарский, 2 перчика и чуть-чуть зелени петрушки. И тоже сюда добавлю. Не поставила я штатив. Решила так. Так, я обжарила 2 луковицы. Вот они уже готовы. Так, ну, не получится одной рукой. Ну ладно, потом добавлю остаток. И вот эту мою куркуму и приправу для моркови по-корейски и острый перчик. И вот теперь перемешаем этот салатик, друзья. Конечно, все-таки надо было ставить штатив, но ничего. Не люблю этим штативом тоже пользоваться из-за того, что он у меня показывает зеркально. Лазила в настройках, но так и не нашла, как и что делать. И сына попросила, но, скорее всего, наверное, более знающего кого-то попрошу. Так. Вот так вот, друзья. Это все перемешать. Знаете, в действительности очень вкусный салатик. Едят с удовольствием. Если чуть-чуть остренькие, мужчины вообще хорошо едят.
Правда, я его наготовила, но не знаю, зачем столько много. Просто по рецепту идет 2 килограмма огурцов. Я еще сегодня и маринованные сделала огурчики. И этот салатик сделала. Ну ничего, найдется кому поесть. Завтра обещались к маме приехать, проведать ее. Все равно кто-то добывает у нас, так что съедим. Так, и у меня еще такое расстройство, друзья, эти 2-3 дня я вам просто не рассказывала. У меня заболела корова, моя кормилица, уже 3 дня не дает мне молока. Вызвала врача, он сказал, что ничего, видимо, его там или паук, или что-то укусило, ничего страшного позавчера, да, 4 дня получается. Сделал какой-то укол антибиотика и ушел. На 2-й день корове стало еще хуже, а на 3-й день она у меня вообще перестала есть, друзья. И я уже вызвала другого врача, он посмотрел, оказывается, тот вообще поставил не тот диагноз. Я в этом году, в принципе, так, небольшая вина моя тоже в этом. Я в этом году не сделала прививку от клеща, друзья. И поэтому его укусил клещ прямо в вымя. Вымя раздулось. Вообще не дает молока. Ну, вообще неправда, но вот буквально вот несколько раз. Раз брызгнет и все. Больше молока нет. Не дается доить, лягается. Ой, ложка, оказывается, здесь была. А вчера уже даже кушать отказалась. И вот мы вызвали другого врача, он сделал укол, 2 укола даже, назначил еще какие-то уколы, чтобы я ему делала. И вчера я столько мучилась с этой коровой, друзья. Ей надо было пропоить 25 литров сыворотки. С каким трудом, вы не представляете, с каким трудом я ее выпила. Она пить не хочет же сама. Наливали в бутылку. И вдвоем держали. Я заливала в горло через бутылку. Еле-еле, 20 литров. Не 25, а 20. 20 мы не смогли все-таки. Литров 15-17, наверное, я ей выпоила. Ой, ну вот как-то так, друзья. Вот немножечко стало есть. Посмотрим, что с ней будет. Я, если честно, очень расстроилась. Не знаю, что мне делать. Тоже какая-то часть дохода у меня уходит. Не будет у меня денег ни с продажи. Да, дело в том, что даже и дело не в деньгах, а в том, что у меня дома не будет молока. В этом году вообще очень мало сделала масла, все продавала, и сметана, и масло. Топленого масла нет, по-моему, литров 5 или 6 только в запасе, не знаю, что с ней будет. Расстроилась очень сначала, капитально расстроилась, потом взяла себя в руки, как обычно. Ну, что теперь поделать? Надеюсь, вылечится. Но я не уверена, что уже в этом году, по крайней мере, то молоко, которое она давала, уже не вернется. Потому что такого с ней никогда не было, чтобы она вот... У нее вообще-то бывает мастит, но чтобы вот так вот вообще молока не было. Такого никогда не было. Не знаю. Но будем надеяться на лучшее. Аллах нам поможет. Так, друзья, ну все. Короче, пока я разговаривала, салатик мой готов. Выглядит, видите, очень аппетитно и красиво. Он и пахнет очень аппетитно, если честно. Попробуйте, не пожалеете. С любым блюдом, с мясом, с пирожками. Хоть с чем можно его есть. Да и даже просто так, без ничего, если честно. Просто с хлебом, если даже нет ничего. Очень вкусный, приятный салатик, друзья. Ну все, на этом все. У меня сегодня получился типа просто кулинарный влог. Ничего другого сегодня вам не показала, ничего не сделала. Ну, на этом все.
Друзья, ставьте лайки, подписывайтесь, пишите комментарии. И, как обычно, приходите в гости. Ну, как-то так.